Так, народ, всем салам. Очередной видос про ремонт Мазды. Короче, буквально недавно, после всех вот этих действий с суппортами, которые я делал, там видосы есть, у меня появился щелчок. То есть едешь километров 30, нажимаешь на тормоз, и такой прям щелчок конкретный был с левой стороны. Как будто что-то не прикручено. Я заезжаю на СТО. Они мне все смотрят, все, говорят, затянуто, типа, все у тебя нормально. Ну, думаю, блин, ну не может быть такого. Ладно, фигня, уехал с этого СТО, короче. И я, получается, заметил такую последовательность. Назад сдаешь, назад только сдал, допустим, едешь, потом уезжаешь вперед, нажимаешь на тормоз, и именно в этот момент щелчок. То есть щелчок именно после того раза, когда ты сдал назад. Получается, логически подумать, что у нас может щелкать. Это получается либо сам суппорт, либо скоба. Я проверяю суппорт, он закрученный. Проверяю скобу, а у меня верхний болт на скобе, там нет резьбы. То есть его просто много раз снимали. Вот первый раз я диски точил, потом я диски менял, потом я менял подшипник ступичный, короче. Это вот 3 раза, получается, откручивали эту скобу. И один из разов кто-то какой-то криворукий там механик не так, походу, не по резьбе закрутил этот болт. И все, и сорвал. И нету там резьбы. И получается, у меня нижний болт нормально на скобе, а верхний болт сорванный. И вот из-за этого вся проблема. Нажимаешь на тормоз, и был такой щелчок прям конкретный. Допустим, вот резко остановился, щелчок есть, прям такой удар, дык, и все, потом нету этого щелчка толком. Только назад сдал, получается, назад сдаешь, скоба раз в другую сторону ушла. Опять вперед едешь, опять нажимаешь на тормоз, и опять щелчок. Все, менял скобу. Видео есть, смотрите. А весь стук у нас получается из-за вот этой вот скобы. То есть она у нас здесь не закручена, поэтому она щелкает. В нашем случае, конечно, она не то чтобы не закручена, там нет резьбы. То есть вот, я ее кручу, а она сколько угодно будет крутиться и не затягивается. Вот так вот. Все, я кручу ее. Она нифига, короче, не затягивается. Мной была приобретена такая другая скоба с другими болтами и с нормальной резьбой. Стоимость 2000 тенге. И все, эта проблема у нас сейчас устранится. Сейчас переставлю, дальше сниму. Вот она и наша проблема. Смотрим, резьбы практически нет. Здесь, ну здесь снизу еще немножко была, а вот в верхнем болту не было. Болты что? Ну болты еще походят. Вот видно, на болту она вся резьба и осталась. Все, сейчас вот этот ставим. Тут резьба у нас отличная. Поставим и будем радоваться. Сейчас все назад соберу, дальше их сниму. Кстати, вот у меня сейчас проблема. Получается, я суппорта перетачивал, тут втулки такие стоят. Блин, они не сделали ни канавку, ничего под ключ. Теперь надо будет сейчас ее тянуть. Вот я когда откручивал, я чуть помял. Но это ничего страшного. Получается, тяну я следующим образом. Так вот одеваю тряпку. Беру вот такой ключ, третья рука. Зажимаю ее максимально сильно и кручу, затягиваю. Только так, по-другому никак. Вот так вот. Ну сейчас все соберу. Дальше сниму, как все это встало. Так, ну что, новую поставили мы скобу, затянули здесь до усрачки, так скажем. Прям, короче, вот так вот одевал ключ и молотком бил, короче. Прям максимально до усрачки затягивал. Я вот так решил затянуть, потому что скоба очень щелкала, мне это прям бесило. И еще, когда закручивал, получается, этот пальчик, полезная вещь вот такая вот есть, уплотнитель резьбы. Хорошая вещь, чтобы эти пальчики не откручивались. Особенно в моем случае, мне ухватиться не за что. С помощью этой третьей руки закручивал. И этот уплотнитель резьбу использовал. Теперь мажем направляйки вот такой смазкой. Ну, это манол, не обязательно манол, любую. Смазка для направляющих суппорта. Она идет, получается, высокотемпературная. Хорошая смазка. Сейчас смажем, поставим, ну и все, дальше сниму. Красота. Все собрал в обратном порядке. Все стянул, все. Можно ездить. Ничего бренчать, стучать теперь не будет. Все, всем спасибо за просмотр. Лайки ставьте, на канал подписывайтесь. Ну и на инстаграм. Ссылка будет в описании. Руки грязные, давно сам машину не чинил. Решил специально для вас сам починить, поковырять.